стучит, гремит, дверь откроет. Давайте посмотрим. Итак, что к тебе стучит, что к тебе гремит и что откроет дверь. Итак, стучит тебе новые надежды, новые возможности, какое-то известие, встреча, может быть важная информация, которая придет к тебе извне. Гремит к тебе маг, откроются перед тобой новые возможности, новые варианты действий. Возможно, это твоя активность, твоя заинтересованность. И с чего тебе дверь откроет? Семерка кубков. Семерка кубков – это разные возможности. Открываются перед тобой варианты. Это карта творчества, карта воображения. И карта говорит о том, что для тебя придут действительно какие-то новые идеи, которые ты сможешь воплотить и реализовать для достижения своих целей, для самоусовершенствования, для реализации своих планов, да, и возможности свои мечты воплотить в жизнь. Да будет так.